Да, так вот, обновление по вчерашней информации. Уже новый день. Мест нету, короче. Сказали, что приезжает группа школьников. И все места будут заняты. Поэтому судьба так распорядилась, что необходимо идти еще где-то 26 километров плюс-минус до города Каминья. Там я уже снял за 18 евро новый этот домик. Посмотрим, как доковыляем. По карте там вроде недолго идти, часов 5. То есть, условно говоря, сейчас 8:30. Плюс-минус там к обеду я дойду. Но это, это теоретически, а практически, если пока нога вообще не болит, это классно, боже, как приятно идти. Толя она адаптировалась, говорит, Игореша, уже, наверное, все. Вон, кстати, краны морские, портовые, о которых я вчера рассказывал. И там, очевидно, порт.
Вон там немец переходит дорогу. Мы с ним в комнате вдвоем спали. Такой прикольный дядька. Говорит, живет в маленьком городе в Германии. Не сказал, как называется. Говорит, занимается распределением финансов в городском бюджете. Маневрирует между политиками и обычными людьми. Говорит, что сейчас самый слабый месяц финансово, и у него есть возможность в мае уехать, типа без жены, потому что жена не одобряет вот эти длинные поездки. А так он говорит, я могу взять 2 недели для себя и просто пойти, и это будет дешево. А потом с женой мы поедем на какой-то отдельный отпуск уже, типа семейный. Вот так вот, что он мне рассказал. Прикольный дядька, короче. Ну и да, сегодня прям впервые за все дни моего похода на Атлантическом океане прям такой туман. Ничего не видно. Вот там должна быть гора, вот здесь, с красивым видом, но ничего не видно. Офигеть, посмотрите, как крутится ветряк, с какой скоростью. Ветер нормальный, да? Вообще не жарко идти, классно. По сравнению с тем, что было вчера. Как говорится, небо и земля. Возможно, дождь пойдет, кстати. Посмотрим, ладно, ничего страшного не будет. Снова какая-то оборонительная крепость. Что-то такое. Верхушка явно обвалилась. Но вход есть. Очень интересный берег. Камни, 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 камни. Допустим, я с морского города. И вообще такого не было, никогда не видел. Это океан. Конструкция постройки 1648 года. И снова наши любимые досточки. Уже пошире намного, кстати.
Здравствуйте, друзья! На самом деле я сегодня практически ничего не записывал. Буквально там 3-4 видео записал. Вот, потому что, блин, уже на самом деле это самый мой поздний день. Уже больше 6 часов, и я до сих пор иду. Короче, мы просто целый день шли с девочкой из Польши. Рассказывали там всякие разные жизненные штуки друг другу. Было интересно. Ну, в принципе, вот во время этого разговора я не мог записывать никакие видео. Но в целом, во-первых, не так больно было идти, когда ты идешь с кем-то и разговариваешь. Во-вторых, просто весело за компанию с кем-то. Ну, короче, все, она там поехала к себе в этот альберге, а мне еще нужно через вот этот мост идти 3,5 километра в следующий город. Офигенно, просто природа. Просто офигенно. Я, как обычно, люблю мосты, обожаю просто. Постоянно чувствую, что они должны упасть. Не знаю почему. У меня какой-то патологический страх. Вот. Сегодня вообще практически ничего не потратил, короче. И ничего не ел. Просто тупо шел. Не знаю, больше мыслей нету. На самом деле, короче, из всех дней по тяжести это самый сложный. Так больно мне еще никогда не было. Реально, очень. Ноги просто отваливаются. То есть мы уже практически вышли на границу с Испанией. Вот там вот Испания. Вот горы, это уже Испания. Конечно, если посмотреть, допустим, дорога из Порту, если взять по Google картам, и просто проложить ее до Испании, то Google всегда показывает самый короткий маршрут, что в действительности вообще не так. Это я уже говорил. Реально нужно умножать его на 1,5 минимум. Потому что для пилигримов есть специально проложенная дорога, которая идет мимо вот этих больших трасс. И там прям значки стоят. Пожалуйста, типа избегайте совершать паломничество вдоль больших трасс, где большое количество трафика. И им выделили специально, грубо говоря, вот трасса идет там 15 километров, а для пилигримов выделили дороги между селами на 19 километров. То есть ты там влево-вправо находишь еще 4 километра. Вот так и получается, что если посмотреть по карте, то там где-то около 100 километров между Порту и границей Испании. Но я находил уже, по-моему, 150. Я потом скрины выставлю каждого дня, реально, сколько я прошел. И это чистейшая правда. Короче, интересный день. Кстати, было вообще не жарко, целый день был туман, и шлось прекрасно вообще. Ну, я, короче, в отель еще иду, минут 15-20. Внимание, я так много говорил про древесину, вот она! Португалия увозит или ввозит, потому что, смотрите, вот там вот Испания, вот там, и Португалия ее завозит. Вот так вот. Боже, это просто, это худший день. Вот мне еще туда наверх подниматься. Ну, скажу, за последние лет 15-20 я так никогда не уставал. У меня ноги просто отваливаются. Ну, возможно, кстати, это часть психотерапии. Я
так и не понял, куда мне идти. Стрелка показывает сюда, а я не понимаю, куда. Сейчас найдем. Прошли мы с ним, вообще постоянно говорили. 15-20 километров мы с ним пролетели. Я даже не почувствовал. Очень круто было. Кстати, реально, когда вот один идешь, ты там в своих мыслях варишься. Думаешь, так, там. И время тянется медленно. А когда ты с кем-то идешь, во-первых, он тебе поддает шаг там, ну или вы как-то вместе пытаетесь, не знаю. И очень легко идется. На самом